Всем здорово! Сегодня мы с вами будем исправлять одну очень неприятную проблему. Руки грязные. Вы сейчас ее услышите. Жуткий скрип тормозов и отсутствие торможения. Сейчас я вам расскажу, как это исправить. Да, это исправляем. В общем, для начала мы с вами снимаем колодки. Колодки я снял. В общем, смотрим, что с ними. Что с ними? Они грязные. Они просто в какой-то хрени. Даже если вы набрызгали ВДшки, если вы намазали масло на них, этот способ для вас подойдет. Начинаем. Что нам для этого понадобится? Первое, это какой-либо фен. То есть, будь то строительный. В принципе, только строительный подойдет. Больше ничего не подойдет, больше ничего не расколет на длительное время наши колодки. Расколет, в смысле нагреет. Подключаем фен. Берем какую-нибудь длинную штуку, за которой будем держать колодки. Берем колодочку и начинаем дуть на нее феном на максимальной, естественно, мощности. В общем, как это происходит? Мы берем нашу колодочку, наш фен, разогреваем его максимально и начинаем греть колодку, пока она не перестанет дымиться. Если она у вас дымится, значит на ней куча масла. А значит, его нужно все сжечь, выжечь из колодки. Поэтому греем до тех пор, пока она не перестанет дымиться, либо не станет меньше дымиться. И да, сразу скажу, воняет эта движуха очень сильно, поэтому делайте это не дома, где угодно, но не дома. Я делаю это в гараже. Еще колоть надо, то есть, видите, да, какая она сейчас светлая, а какая была темная. Мне кажется, разница очевидна. Теперь по завершению процедуры эта колодочка выглядит у нас так, а это вот так. Это блестит, это нет. У этой шершавая текстура, у этой как лед. Эту нам нужно чуть-чуть пошкурить, совсем чуть-чуть пошкурить, чтобы она стала равномерной, и нагар или что-то еще, если образовалось, чтобы стерлось. Все, колодочка стала у нас вот такой. Делаем то же самое со второй и смотрим на результат. Все, мы проделали то же самое со второй колодочкой. Видите, какой результат? Я ее не трогаю, она потому что остывает еще. Это все, это готово. Теперь ставим и второй раз говорю и смотрим результат. Результат. Вот так. Колодки стоят, сейчас слушаем. Ой, не знаю, сам получилось или нет пока что, сейчас посмотрим. Абсолютно. Никакого даже малейшего скрипа нет. В принципе, способ универсальный, подходит для любых колодок. Я уж не знаю, как они там разделяются, не разделяются. Но какие только у меня колодки не были, я ко всем этот способ применял, и все было четко. В общем, кому помогло, ставьте лайки, пишите об этом в комментариях, чтобы люди сразу же видели, что этот способ помогает, рабочий. Комментарий — это лучшее, что вы можете сделать для меня и для моего канала. Ставьте лайки, это уже лично мой показатель для меня. То, что вам понравился видос, подписывайтесь. Чем больше подписчиков будет приходить по вот таким вот видосам техническим, тем чаще я их буду снимать. Логично? Логично. Все это я вижу, отслеживаю, естественно. Поэтому всем спасибо, удачи и пока. А не стоять на инсту еще подпишитесь.
можете. Заблокировали, ну пофигу. Я выкладываю туда, мне пофигу, я через VPN сижу. Все, пока.